Это как тайки делают Таиланд. Туда входят ахилловые пятки, пальцы, полностью вся подошва ног и точки по шецу, как тайки делают в Таиланде. Мужской 40 минут, женский 30. Кайф такой, что голова кружится. Это дикий бешеный релакс. Его делать звезды Голливуда, его делать поп Мадонна, которая в Великобритании живет. А вот мужчина, его Владимир зовут Снепра, он сделал 5 сеансов, потом мне пишет на Вабер, говорит, ты знаешь, Денис, у меня полностью восстановилось зрение. Говорит, я не знаю, что ты мне там нажал, а я ему просто очень тщательно промассировал глазную точку. Все, 18 лет практики, у меня с окружения Зеленского 12 человек ленты. Они меня забирают с пляжа, садят на Lexus, личный водитель, везут базу, э, знаете, есть этот гудзон, э, база, mm -hmm. это затока. Mm -hmm. Да, и я там, когда один день, когда три дня живу, а я за питание не плачу, за номер не плачу, это там... Ну, ну, хорошо. Как вас зовут? Меня Денис. Mm -hmm. И это. И они mm -hmm. очень обижаются, когда они приезжают. Очень обижается. Я уже за это лето отказал им дважды. А потому что очень много было тут клиентов. Я их не брошу. Сколько стоит? Женский 200, мужской 300. Mm -hmm. Как тарелка супа следующий раз. Тут тарелка супа стоит. А, Ребная юшка, 230. Уж он только не заработал на тарелку супа. Спасибо. Суп. Денис. Очень круто. Спасибо. Это честно попасть в рай. Это такое удовольствие. А еще он снимает более кресы в коленях и дарит легкость ногах при ходьбе. А еще у меня сегодня с собой масло эвкалипта, масло тыквы это для мужчин, чисто цинк, снимать воспаление простая, для того, чтобы в, в туалет по маленькому часто не бегать. Дальше. Масло орегана, это у кого аллергия, масло розмарина, это у кого, кому нужна умственная работа, кому надо много соображать головой. И черный тмин королевский. Это вообще это неоценимый значит, оно дробит камни в почках и в желчных. и выводит песок, а еще очищает кишечник от паразитов. А массаж раз. Одну бутылочку возьмите. Ну, можно на карту. А массаж будете делать? Бейлис Кожан. Какие душеры? Спасибо. Вот погоды немало. Вчера было столько людей. Я вчера хорошо было. Вот до сих так. А сегодня ничего.